так вытянулся. Малыши. Тигрулька. Малыш. Обычно свинки спят со скрытыми глазами. Тигрулька, что ты там прислушиваешься? Ушко-носик. Руки. Ой, я ж глазки закрыла. Вот здесь они чест. Любят, когда им вот здесь, вот по тисушке. Глазки, руки закрывают, им нравится. За ушком, когда чешут. А жизнь, кругля, и тебе я потешу. Ой, так нравится. Ой, у него все вытянул лапочки. Руки под лапочка. Руки любят лежать на лапках, а тигруля бочком. Видите, руки на лапках лежат, как сфинкс. Поглякивает. Ой, занял лапку на стогах. Лапочка, лапочка. Вот лапочка. Давай я тебя потесу. Утёк. Тигруля умастился, щёчку подложил. Намягенько. Что случилось? Кто тебя напугал? Тигрульке все равно. Правильно, малыш, лежи, лежи. Утёк сладко. В такую погоду сладко спится. Да, малыш. Наш малыш улыбок. Ты скоро примостишься. Ложись, Роксёнок. Или ты уже лежишь? Тигруля задние лапки вытянул, и руки лежит. Где твоя лапка? Туся лапка. Вот, вот пяточка. Пяточка, пяточка. Смешные малыши.
котик. Свинка никогда не укусит. И вообще не сиснет. Там они не кусают. Разве что малыши могут. Они боятся, это сбор. Но это не больно. У них зубки не острые. Эти роли все равно ёлочки. Мне так нравится, когда они зевают. Улёгся. И Груська у нас такой сплюшкин. На щёчку уляжется, лапку подложит. А Рокки не беспокойный малыш. Все время пищит, никак не уляжется. Ой, наконец-то увидели, как Рокки зевает. Закрывай глазки, малыш. Где Грузика? Ты решил умыться? Зевает малыши. Только лапку вытянули. Толстячок наш. Малыш толстячок. Так сладко спят спинки. Спинки ночью не бушуют. Не ночные животные, они ночью спят. И всем дают выспаться. Даже если они выстают немножечко перекусить. Их почти не слышно. Тихонько это делать. Смотрите, это редкость, когда свинка закрывает глазки. Это значит, она полностью вам доверяет. Вообще такой после года стал таким сплюшкиным. Любит удобно умоститься. У хозяйки на руках спать. Маша его просто обожает. Наш мальчик.
соль.